Задача номер 2. В темной склянке находится перекись водорода неизвестной концентрации. Для ее определения 100 граммов раствора перекиси водорода оставили стоять на солнечном свету. Выделилось 2,24 литра газа. Затем этот раствор подкислили и обработали избытком перманганата калия. Выделилось еще 11,2 литра газа. Какова концентрация раствора перекиси водорода? Решение. Напишем соответствующую реакцию. Перекись водорода, оставшаяся на свету, то есть 2H2O2, разлагается на 2 молекулы воды с выделением кислорода. По условию задачи кислорода выделилось 2,24 литра. Определим количество вещества кислорода. 2,24 деленное на 22,4 равно 0,1 моля кислорода. Для выделения 0,1 моля кислорода потребовалось 0,2 моля перекиси водорода. Значит, 0,1 моля кислорода требует 0,2 моля перекиси водорода. Оставшийся раствор взаимодействует с перманганатом калия. 5H2O2 плюс 2 калий-марганец О4 плюс 3 молекулы серной кислоты. Окислительно-восстановительная реакция. Образуется 5О2 плюс калий 2СО4 плюс 2 марганец СО4 и плюс 8 молекул воды. При этом выделяется 11,2 литра газа. Это кислород. Определим количество кислорода. 11,2 деленное на 22,4 равняется 0,5 моля кислорода. По уравнению реакции 5 молей перекиси водорода выделяют 5 молей кислорода. Х молей перекиси водорода выделяют 0,5 моля кислорода. Отсюда Х равняется 0,5 моля перекиси водорода. В итоге общее количество перекиси водорода равно 0,5 плюс 0,2, что составляет 0,7. Молярная масса перекиси водорода равняется 34 грамм на моль. 34 умноженное на 0,7 составляет 23,8 грамма перекиси водорода. Итак, изначально мы имеем 100 граммов раствора. В 100 граммах раствора содержится 23,8 грамма перекиси водорода. Вычислим процентную концентрацию вещества. Поскольку процентная концентрация вещества – это его содержание в 100 граммах раствора, то Х равняется 23,8% перекиси водорода.